А, шла вода насквозь. Сейчас посмотрим с той стороны. Вот она дырочка. Зерно тупое. Наконец-то нашли остров. Мне только рядом хватает, чтобы вот эта пила пошла. Я понимаю, но другого выхода, конечно. На Дуаниде, в новом месте млей. Ты чего это делаешь? Папарацци. О, отсюда вышли. Ты Юту снимала, как он пьет? Да, конечно. А ты кино. Потом, когда у нас уже будет уютно, очень будет интересно смотреть, как у нас было неуютно еще. Будет дверь в Людочкину спальню. Ку-ку. Юра, что ты делаешь там в моей спальне? Наконец-то застряла. Молодец. Мы победили. Помаши рукой. Такая у нас сегодня работает. Столько грязи пыли. Еще Иришка со Славой там пылесосом поубирают. Потом я вот это все уберу основное. И тоже здесь пылесосом надо строительно пройти. Для следующих работ. Вот такие дела. Ура, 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 ура. О, какая у вас дырень.